Если у кур проявляются следующие симптомы: опухли глаза, выделение из носа, чихание и кашель, а также слышны хрипы при дыхании птицы, то я всегда пользуюсь следующим средством. Развожу 2 таблетки офлоксацина 200 мг на 8 литров воды и пропаиваю в течение 3-5 дней. Этого времени достаточно, чтобы птица пришла в норму. Яйца после антибиотика следует не есть как минимум 11 дней. Если информация была полезной, не забудь подписаться на канал, поставь лайк и поделись этим видео, чтобы не потерять.